Друзья, всем привет! И что-то давно я не выходил в сторис с активной информацией с наших объектов. И вот сейчас у нас вот такой вот камин, обшитый огнестойким гипсокартоном и сверху аквапанелью. Потому что вот эта вся конструкция будет дополнительно сверху укладываться керамогранитом. Будет тонкий крупноформатный керамогранит. И хочу рассказать несколько нюансов вокруг этого изделия. Во-первых, первый нюанс в том, что аквапанель здесь используется. И я активно рассказываю о том, что мы проклеиваем между собой слои, но с аквапанелью не та ситуация. Что-то мы заметили, что когда мы проклеиваем аквапанель с гипсокартоном, каркас начинает вести прям сильно. Поэтому мы аквапанель не клеим.